Всем привет! Сегодня у нас в рубрике, как вы думаете, что? Мы будем варить варенье из шишек. Были мы в лесу дважды, проехали много локаций, цветет сосна, очень много цветет пыльников, но шишек, конечно, очень мало. Ну, нам удалось найти мало. У меня получается 2,5 пол-литровые баночки. Вот такой баночкой я мерила. Вот 2,5 баночки. Сейчас мы эти шишки хорошо помоем и замочим в водичке. Пусть они постоят. А потом я покажу, что мы будем делать. Потому что варенье варится не один день. Все поэтапно вы увидите. Сейчас хорошо помоем. Уберем весь мусор. Шишки липкие. Смола на пальчиках у меня. Так. Вот так промыла шишки. Залила их водичкой. Их можно оставлять до 12 часов вымачивать. Можно меньше. Ну, я думаю, сейчас пойду по своим делам. А шишечки пусть постоят в водичке. И мы с вами вернемся к процессу приготовления варенья. Прошло 12 часов. Меняла 3 раза водичку, вымачивала шишки. И теперь приступим к варке варенья. Я выбрала рецепт, по которому приготовлю варенье. Вы, конечно, для себя можете выбрать на просторах интернета любой другой, какой вы захотите. Но вот посмотрела я видео и решила сделать по этому рецепту. Попробую. Варенье это я буду варить первый раз. Значит, берется так. 1 к 2. Вот, например, у вас 1 килограмм шишек, значит, вы берете 2 литра воды. Но, вернее, не вы берете, а я беру. Вот. У меня здесь килограмм шишек, и я беру. Сейчас солью эту воду, наберу 2 литра воды в кастрюльку, положу шишки и прокипячу 5 минут. Вот так закипели шишки. И проварю их 5 минут. Пусть прокипят, а потом добавлю сахар. На медленном огне. Ну, бурлят они так довольно-таки хорошо. Вот так 5 минут проварим. Вот так прокипели шишки 5 минут. И сейчас я всыплю сахар 1 к 2. И будем варить в сиропе 15 минут. Сейчас сахар хорошо растворится. На медленном огне 15 минут проварим. И оставим в покое это варенье минимум на 12 часов. Можно оставлять и на 20. На сутки можно оставлять, настаиваться. Можно от 12 часов. Ну вот сейчас вечер. Утром можно будет проварить его снова и оставить снова. И так в несколько этапов, пока оно не сварится.
Вот шишки водички прокипели без сахара, и они стали мягенькие, не такие, ну, не твердые. Если сахар засыпать сразу, то они могут стать такие твердые. Но это все я вам рассказываю с того рецепта, который я выбрала. Не со своего личного опыта. А свой личный опыт будет тогда, когда я это варенье сварю и покажу вам, что же получилось. Еще такой совет дали. Варить варенье в нержавеющей посуде. То есть либо в кастрюле, либо в большой миске, что у вас есть. Не в эмалированной, потому что смола будет приставать. И, в общем, был такой совет. Ну, я кастрюлю с нержавейки и поставила варить. Ну, тоже сахар практически растворился. Все, пусть варится 15 минут и будем отключать. Вот так прокипели шишки 15 минут, и я их буду отключать. Первый этап варки варенья завершен. Пусть настаивается, а мы с вами встретимся завтра и будем продолжать. Прошло 12 часов. Как и обещала, мы с вами встретились и продолжаем варить варенье. За ночь оно уже начало стабилизироваться, сироп начал густеть. Я уже включила и закипит. И снова проварим 20 минут. И снова выключим, и пусть стоит, стабилизируется сироп как минимум 12 часов. Ну, длительный такой процесс. Ну, я думаю, будет хороший результат. Вот закипело снова варенье. И на медленном огне варим 20 минут. Аромат идет потрясающий. Вот так проварила еще 20 минут. И сейчас буду отключать. И снова на 12 часов на стабилизацию. Вечером снова буду проваривать. Вот такой длительный процесс приготовления этого варенья. Прошло 12 часов, и мы снова приступаем варить варенье. Сегодня мы его проварим 30 минут, уварим, и я думаю, уже будем мы раскладывать по баночкам. Вот прошло 3 дня, и варенье наше готово. Смотрите, какое оно получилось. Сейчас я вам покажу на тарелке. Вот если после стабилизации, видите, оно не течет как вода, а держится на тарелочке. Узоры, значит, оно готово. Сейчас достанем шишечку и посмотрим, какие получились шишки. Сейчас я возьму тарелочку. Так, и покажу вам. Шишечка мягенькая. Вот так разламывается. В середине янтарного цвета. Видите, какое варенье получилось?
Даже хочу попробовать. Вы знаете, я очень довольна, что выбрала именно этот рецепт. И шишка мягенькая, вкусная, ароматная. Ее приятно будет скушать с чаем. Не твердая. Поэтому обязательно перед тем, как добавлять сахар, нужно шишки проварить в воде 5 минут. И только потом добавить сахар. Все. Варенье стабилизировалось, остыло. Баночки у нас стерилизованные. Уже остыли. Можно и варенье разлить по баночкам. Первая баночка готова. Я, наверное, в маленькие разолью. Какой красивый цвет, да? Янтарный. Очень красивый. Я очень довольна. И вот у нас с килограмма получилось вот столько варенья. Всем спасибо, кто был сегодня со мной. Хочу с вами поделиться этим рецептом. Если кому-то он зайдет и будет полезен, я буду очень рада. Хочу пожелать вам всем мира, добра и сказать: ценим, любим и уважаем. Ваши Журавлевы. Всем пока. Скоро увидимся. Подпишись вот сюда. На вот это.